Всем привет, ребята, и это я, Асмина. Вы, наверное, меня не забыли или забыли, не знаю, но тогда я была в первом классе, а сейчас я в 4 классе. Я изменилась или нет, напишите тоже об этом в комментариях. А мой брат тогда даже в садик не ходил, а сейчас он идет в 1 класс. Я по вам очень скучала, по всем вам. Я вас сейчас буду называть вот так, зайчики. Как вы думаете, мне называть вас зайчиками или нет? Я вас буду пока что называть зайчиками. Я по вам очень-очень скучала. Я люблю вас всех. И всем пока-пока. Целую всех. Подпишитесь на канал и поставьте лайк. Люблю. С вами была Асмина.